Ванна небольшая. Здесь мы использовали керамогранит 120 на 60. Напольная плитка у нас 60 на 60. Что у нас есть в ванне? Это стандартный набор. Это полотенцесушитель. Это короб инсталляции, над которой потом будет собираться шкаф с фальш-панелью для того, чтобы был доступ к счетчикам. Зеркало АМП стандартное, работает, светится. Накладная раковина, тумба Озон, кран Леруа, унитаз. Про душевую кабинку я сейчас расскажу отдельно. И, соответственно, мы здесь разместили стиралку, тоже черного цвета.